Насколько городу необходима программа, позволяющая проводить капремонт в СМД, говорит хотя бы тот факт, что почти половина бердянских многоэтажек была построена более 40 лет назад. Многие из них находятся в неудовлетворительном состоянии. В предыдущие годы из городского бюджета выделялись средства на капремонт в СМД, но этих денег никак не хватало, чтобы выполнить работы по всем поступающим заявкам. Коммунерго практически дом передало в отвратительном состоянии. И надо начинать работы с нуля. Начинать с кровли, начинать с подвала, начинать с ремонта подъездов, ремонтировать асфальтное покрытие, потому что у нас живут много пенсионеров, идут, спотыкаются, падают. Проблем стоит, конечно, очень много. Если ранее в законе присутствовало требование, согласно которому перед передачей дома в ОСМД бывший балансодержатель жилья должен провести там капитальный ремонт, то теперь его отменили. И сейчас по законодательству выделять бюджетные деньги на капитальные ремонты разрешается только при условии софинансирования. Для осуществления данной цели был разработан новаторский для Бердянска проект. Для ОСМД у нас будет существовать в городе две программы помощи в ОСМД и полностью взаимодействия. То есть городские власти всячески содействуют, в организации ОСНД всячески содействуют, оказывают материальную помощь для того, чтобы наши дома, жилой фонд содержался в полном порядке. Программа софинансирования даст возможность ОСМД проводить капитальные ремонты, реконструкцию и модернизацию внутридомовых инженерных сетей, крыш, стен, конструктивных элементов, лифтов и диспетчерских систем. Причем приоритет нуждающихся в ремонте объектов будут определять сами жильцы. То, что вы делаете сами, всегда намного дешевле, чем то, что делается за средства бюджета. Потому что все эти условия проведения тендеров, когда люди могут выиграть с большей ценой, потому что у того, кого -то была меньшая цена, не было какой-то бумажки или двух бумажек. Поэтому в этой программе огромный плюс в том, что подрядчиком выбираете вы сами. Это самый главный плюс, и это было наше политическое главное условие. Сейчас в Бердянске уже создано 279 ОСМД. Это 48% от общего количества многоэтажных домов. Чтобы стимулировать создание обществ совладельцев, а также дать возможность горожанам выполнить необходимые капитальные ремонты, городские власти планируют большую часть затрат переложить на бюджет. Суть механизма в том, что из местного бюджета будет финансироваться часть средств на проведение капитального ремонта. Это в размере 70%. процентов. И часть средств будет финансироваться именно из, состоять из средств жителей. Это 30%. Перед разработкой данного проекта специалисты Мэрии проанализировали более десятка подобных программ в разных городах Украины. В некоторых из них соотношение средств составляет 50 на 50, и даже действуют еще более жесткие условия, где 70 процентов на капремонт должно выделять ОСМД, и только 30 местный бюджет. В Бердянске решили создать наиболее благоприятные для населения условия софинансирования. Тут, мне кажется, будет самой главной преградой, наша с вами работа с жильцами. Насколько они потянут. Потому что еще не забывайте, что одно из главных условий – это оплата в, в оплаты насколько например, порядочные жильцы. Поэтому предложение 30 на 70 мы с вами принимаем как рабочий. Фонд, как рабочий вариант, может пополняться, все зависит от того, сколько вы дадите заявок. Приоритет было указано о том, что старые новые дома у каждого на совещании председатели ОСМД могли внести и свои предложения по данному проекту. Некоторые, если успею, два-три ОСМД вступить в эту программу. У меня предложение не 2016-2017, а 2016-2018. По итогам проведения годового мы принимаем решение или продолжать программу или Решение об участии в программе должны принять жильцы на общих собраниях. При этом все заявки, поступившие от ОСМД, пройдут конкурсный отбор, и финансирование на 2017 год будет выделено победителем конкурса. Срок подачи заявок до 25 сентября. В проект программы еще могут носиться изменения и дополнения. Она будет вынесена на рассмотрение депутатов на сессии 19 августа.